Здравствуйте, меня зовут Аскаров Саят. Я сдаю практический навык на тему аускультация при бронхиальной астме. Что такое аускультация? Это метод, базирующийся на изменении звуков, которые происходят в процессе функциональных внутренних органов и систем. Э, Для этого нам будет необходим инструмент фонендоскоп, который мы будем выслушивать. Техника выполнения у нас выслушивается сверху вниз, слева направо, симметрично. Условия для выполнения данной манипуляции нам нужна максимальная тишина в помещении, чтобы ребенок был спокоен и не плакал. Если будет ребенок плакать, мы выполняем ее на паузе, когда ребенок успокоится. Также выполнение техники обязательно нам необходимо, чтобы ребенок был или стоял, или сидел. Родители мы просим снять вещи до пояса, после чего мы используем наш фонендоскоп, мембрану переключаем на детскую сторону, то есть это более уменьшенном размере, который является нагреваем ее, протираем, приближаем к температуру мембраны, к температуре ребенка. После этого выполняем аускультацию сверху вниз. Техника первой точкой является это надпочечный, слева, справа. После этого первое межреберье, второе межреберье, третье межреберье. После этого мы делаем только справа, четвертое, пятое, потом шестое, седьмое, восьмое. После этого переходим на спинку, после делаем надлопаточное, раз, два. После этого полопаточным, получается, это пара вертебралис, раз, два. И под лопаточными это раз, два, на уровне, получается, 8-9 межреберий. После этого у ребенка с заболеванием бронхиальная астма мы услышим ослабление дыхания, также услышим свистящие хрипы, что нам даст сигнал заподозрить, что у ребенка бронхиальная астма. Спасибо за внимание.